Праздничные огни в южнокорейском городе Кванджу медленно гасли. Вечер 5 мая 2026 года казался спокойным. Жители района Вальгедон чувствовали себя в полной безопасности. Никто не видел невидимую угрозу в тени. Все началось поздней ночью на знакомой тропинке. 17-летняя девушка была обычной ученицей 2 класса старшей школы. В Южной Корее учеба забирает почти все свободное время молодых людей. Весь праздничный день она провела за учебниками. Уроки и дополнительные занятия в частных академиях закончились очень поздно. Девушка сильно устала после многочасовой самоподготовки. К позднему вечеру она мечтала лишь о своей комнате и спокойном отдыхе. Многие сверстники в такое время заказывают такси через мобильное приложение. Но девушка решила сэкономить деньги на карманные расходы. Она решила пройти путь до дома пешком. Ее маршрут составлял почти 4 километра. Путь пролегал через хорошо знакомые улицы района Вальгедон в Кванджугу. Этот район всегда считался очень тихим и благополучным. Рядом расположен крупный университет и множество жилых комплексов. На каждом шагу здесь работают круглосуточные кафе и магазины. Пешеходные дорожки в Вальгедоне всегда ярко освещены мощными фонарями. Местные жители часто гуляли здесь до поздней ночи. Никто не ожидал кровавой трагедии в таком людном месте. Было около 11 минут первого. Школьница шла одна по узкой пешеходной тропинке. Вокруг царила ночная тишина. Редкие машины проезжали по соседним скоростным дорогам. В окнах многоэтажных домов все еще горели тусклые огни. В этот момент она встретилась с 24-летним мужчиной. Его фамилия Чан. Он был местным жителем этого же района. Девушка никогда раньше не встречала этого человека. У них не было общих знакомых или скрытых конфликтов. Для нее он был просто случайным прохожим этой ночью. Но через мгновение иллюзия безопасности исчезла навсегда. Нападение оказалось внезапным и отличалось запредельной жестокостью. Чан набросился на беззащитную школьницу с острым ножом. Мужчина действовал с пугающей и холодной решимостью. Он нанес девушке множество тяжелых и точных ударов. Основная агрессия преступника была направлена в область шеи. Также серьезно пострадала вся верхняя часть тела жертвы. Девушка не сдавалась и не цепенела от страха. Она отчаянно сопротивлялась до последних сил. Школьница громко кричала и звала на помощь случайных прохожих. Ее голос прорезал тишину спящего ночного Кванджу. Эти отчаянные крики услышал 17-летний парень. Он случайно шел по этой же тропинке чуть дальше в ту ночь. Молодой человек не растерялся и бросился на помощь. В результате короткой яростной схватки он тоже получил ножевые ранения. Но его вмешательство в корне изменило весь ход событий. Чан явно не ожидал такого активного и смелого сопротивления. Нападавший был вынужден немедленно отступить под напором свидетеля. Преступник быстро скрылся в густой темноте соседних домов. Девушку в тяжелейшем состоянии экстренно доставили в больницу. Врачи реанимации и хирурги делали все возможное для спасения. Медики боролись за ее жизнь несколько часов в операционной, но спасти пострадавшую школьницу так и не смогли. Ранним утром ее сердце остановилось. 17-летний парень, который бросился на помощь, остался жив. Его ранения оказались не такими опасными для жизни. Позже он стал самым важным и ценным свидетелем для этого дела. Его подробные показания помогли полиции восстановить картину той жуткой ночи. Уже ранним утром 5 мая новость об этой трагедии облетела весь город. Сначала тревожная информация появилась в закрытых родительских чатах. Затем она лавиной попала в местные группы всех социальных сетей. К обеду об инциденте в Кванджу говорили все СМИ Кореи. Реакция общества оказалась мгновенной и очень эмоциональной.
Люди были в настоящем ужасе от пугающих деталей этого дела. Обычная пешеходная тропа в жилом квартале стала местом жестокой расправы. Это было полностью случайное и немотивированное нападение в центре города. Полиция Кванджу отреагировала на вызов максимально оперативно. В первые же часы следователи начали изучать все записи с камер в этом районе. В Южной Корее система видеонаблюдения установлены буквально на каждом шагу. Детективы очень быстро выяснили личность главного подозреваемого. Им оказался тот самый 24-летний местный житель по имени Чан. В 11:24 утра того же дня преступника официально задержали. С момента лишения жизни школьницы прошло всего 11 часов. Местных жителей особенно потрясло точное место ареста Чана. Его нашли всего в нескольких сотнях метров от той самой тропинки. Мужчина находился практически рядом со своим собственным домом. Преступник даже не пытался уехать из города. На первый взгляд могло показаться, что это дело раскрыто моментально. Подозреваемый уже находился в руках опытных правоохранителей. Первые допросы шли полным ходом в центральном отделении. Но именно после ареста история стала еще более тревожной. Реальная картина преступления оказалась гораздо сложнее и глубже. Детективы начали узнавать пугающие факты из прошлого и настоящего Чана. В его биографии скрывались ответы на многие вопросы этого дела. За 2 дня до трагедии в Вальгедоне произошел страшный инцидент. Это случилось 3 мая 2026 года. Одна девушка официально обратилась в полицию с жалобой. Она работала вместе с Чаном на одной временной подработке. Пострадавшая прямо заявила о навязчивом преследовании со стороны коллеги. Чан стал для этой женщины опасным и неуправляемым сталкером. Заявление было официально принято и зарегистрировано в участке. Но на тот момент к мужчине не применили никаких серьезных мер. У полиции просто не было законных оснований для немедленного задержания. Кроме того, совсем незадолго до рокового вечера Чан приобрел 2 ножа. Один из них стал орудием в ту самую ночь. Второй нож детективы нашли во время обыска в его личной квартире. Он был новым. Преступник не успел распечатать его. Это прямо говорило о планомерной подготовке к агрессии. Чан не выбирал свое оружие в спешке или в состоянии аффекта. Он купил его заранее в обычном магазине. Самый сильный резонанс вызвали первые официальные показания задержанного. Во время допроса Чан произнес страшные и циничные слова. Они мгновенно разлетелись по всем новостным порталам Южной Кореи. Мужчина спокойно заявил, что его собственная жизнь была слишком неинтересной. Он долго думал о совершении рокового шага и решил забрать кого-то с собой. До этого момента многие считали случившееся актом импульсивного безумия. Люди думали о внезапной вспышке ярости психически больного человека. Но теперь у общества и следствия появились другие вопросы. Как долго Чан выбирал точный момент для своего удара? Почему его целью стал именно этот университетский район? Что он делал в течение 11 часов после совершения преступления? Полиция начала собирать доказательства по этому делу буквально по крупицам. Они проверили все данные с личного автомобиля преступника. Также офицеры нашли смартфон Чана в мусорном баке. Криминалисты тщательно изучили цифровые следы и историю поиска. С каждым новым днем расследования картина становилась все более полной и все более пугающей для обычных людей. Оказалось, что Чан носил с собой ножи как минимум 2 дня подряд. Он постоянно передвигался по району Вальгедон в сумерках. Мужчина словно патрулировал эти освещенные улицы в поисках жертвы. Камеры видеонаблюдения зафиксировали одну очень важную деталь. Чан встречался со своей будущей жертвой дважды в ту роковую ночь. Он видел девушку на тропинке еще до момента самого нападения. Преступник прошел мимо нее в первый раз. Затем он резко развернулся и начал скрытное преследование.
Это полностью разрушило его версию о случайной встрече. Преступник выбрал девушку и просто ждал самого темного участка пути. После нападения на школьницу Чан действовал невероятно хладнокровно. Мужчина зашел в прачечную самообслуживания недалеко от места событий. Там он спокойно и методично постирал свою окровавленную одежду. Следователи позже расценили это как попытку уничтожить главные доказательства. Затем он решил окончательно избавиться от своего смартфона. Мужчина постоянно менял способы своего передвижения по Кванджу. Сначала он ехал на своей собственной машине, затем пересел в городское такси. Но в итоге он все равно вернулся к своему собственному дому. Журналисты в зале суда отметили его крайне странное поведение перед камерами. Мужчина выглядел абсолютно отстраненным от окружающей реальности. Когда судья спросил его о содеянном, Чан сказал, что ему очень жаль пострадавшую. При этом преступник сделал одно важное уточнение. Он якобы не знал пола жертвы до момента своего нападения и просто хотел лишить кого-то жизни в тот праздничный вечер. Общество в Кванджу отреагировало на эти слова крайне эмоционально. На месте трагедии в Вальгедоне люди создали большой мемориал. На асфальте лежали мягкие игрушки и фотографии погибшей школьницы. Трагедия объединила весь город в общем и тяжелом горе. Люди боялись, что подобное может повториться в любой момент. Особенно сильное возмущение вызвал факт игнорирования сталкерства. Всего за 2 дня до лишения жизни Чан уже попадал в поле зрения полиции, но никто не стал его контролировать. Сейчас Чан остается под стражей в следственном изоляторе. Расследование продолжается. Судебный процесс обещает быть громким и очень долгим. Это дело уже стало катализатором для больших перемен в стране. В Корее обсуждают новые жесткие меры против сталкинга. Психологическая экспертиза личности Чана продолжается и сейчас. Врачи пытаются понять настоящую глубину его ментальных отклонений. Результаты теста на уровень психопатии стали важной частью обвинения. В Южной Корее такие дела всегда вызывают общественный резонанс. Общество требует для Чана максимально сурового и окончательного наказания. Родители многих студентов университетов Кванджу теперь сами встречают детей. Район Вальгедон сильно изменился после 5 мая. Освещение на всех пешеходных тропинках значительно усилили. Полиция поставила новые купольные камеры с высоким разрешением. Но чувство прежней безопасности вернуть будет крайне сложно. Свидетель, который первым бросился на помощь девушке, до сих пор проходит реабилитацию. Без его вмешательства в ту ночь жертв могло быть гораздо больше.